Получение двуликим урона от фиолетового, полное выгорание проклятой техники Сукуны, разрез души от Итадори. Юта достигает предела техники копирования, но вот свой козырь он все еще не использовал, и от его применения у Сукуны аж глаза повылазили. Голова прям нереально насыщенная событиями, так что погнали начинать данный разбор. Ну а также напоминаю, что писать свою любимую манхуа вы сможете на remanga.org. Здорово, ребятки анимешники, у микрофона Зик. А вот ребята, которые оставили свой коммент под прошлым роликом. Ну а мы начинаем. Глава сразу же бросает нас в самое месиво, показывая результат попадания фиолетовым по противнику. Столь мощная техника вмиг уничтожила барьер безграничной пустоты Акоцу, но вместе с этим уничтожила и демоническую гробницу короля проклятий. С разрушением расширения территории Сукуна оказался снаружи, его лицо и тело было все изранено. Однако, думаю, вы заметили, что урон, полученный двуликим, был не настолько огромен, как это было после техники фиолетового от Годжо. Все дело было в том, что хоть это и высшая техника, вот только Юта все еще не привык использовать фиолетовый, из-за чего конечный результат был не настолько мощным, как в случае с Сатору. Однако противник все же попал под удар, и оказавшись снаружи, шаманы общими усилиями продолжат атаковать Сукуну. Ведь для этого сейчас было самое подходящее время, поскольку после использования расширения территории двуликий впал в состояние выгорания, и теперь ему недоступно использование проклятых техник. Так что шаманам нужно не терять эту возможность и продолжать щемить противника. По словам Тода, как только Юта восстановится, он должен атаковать Рёмина фиолетовым столько раз, сколько ему удастся их скастовать. К тому же Акоцу не нужно будет беспокоиться о безопасности своих товарищей, ведь пока на поле боя есть Аой с его техникой буги-вуги, они никогда не попадут под перекрестный огонь. Однако, ринувшись в атаку, Юта внезапно сваливается на землю. Оказывается, после применения своего РТ выгорел не только Сукуна, но и сам Юта. Вернее, выгорела скопированная проклятая техника Киндзяку. А ведь еще не прошло даже тех самых оговоренных 5 минут действия скопированной техники, но Акоцу уже достиг своего предела. И теперь мы наглядно сможем увидеть последствия окончания действия техники Кена. Одним из вариантов исхода событий прекращения действия техники была его гибель, но как видим, Юта не умер, вот только тело Сатору Годжо он пока не способен контролировать, как раз таки из-за того, что выгорела скопированная техника Киндзяку после применения расширения территории. Юта был просто ошарашен, ведь если Рика не возвращается к нему из-за того, что он сейчас был в другом теле, получается, скопированная проклятая техника Кена больше ему не принадлежала, а значит и техника безграничности тоже выгорела. Копируя эту технику, Акоцу даже не подозревал, что столкнется именно с такими трудностями. Размышляя о том, была ли у Киндзяку вообще какая-то хитрость, раз уж он смог поддерживать свою проклятую технику сразу после использования расширения территории. Но раз уж Юта сейчас не способен управлять телом Годжо, тогда он хотя бы поставит барьер для своих товарищей, коим сейчас предстоит сражаться с противником. Видя состояние Ютоджа, Тода понимает, что он достиг своего предела, что неудивительно, противостоя Сукуне, который, несмотря на все увечья, нисколечко не сбрасывает свои обороты, считая, что именно поэтому его и зовут королем проклятий. Заметив, что его оппонент был отвлечен, Сукуна тут же прописывает Тода черную молнию, дабы восстановить выброс проклятой энергии. Однако не стоит забывать про Итадори, который уже заходит за спину противника. Рёмин всю же секунду оборачивается, дабы заблокировать удар, но Тода меняет их местами, и двуликий пропускает нехилый удар в челюсть. Аой не перестанет мешать королю проклятий нормально сосредоточиться на сражении ни на мгновение. И даже если его устройство на руке сломано, он все равно будет продолжать, да хоть даже будет вызывать вибрации, ударяя себе по голове, но не даст двуликому сосредоточиться. К тому же на поле боя все еще витали осколки барьера Акоцу, которые как нельзя лучше позволят раскрыться его проклятой технике, меняя местоположение Юдзи настолько быстро, что его изображение начало раздваиваться. После чего, в момент остановив вибрации, Итадори настигает растерянного Сукуну, нанося ему рассечение своей проклятой техникой. И это был непростой разрез. Благодаря наложенной на себя связующей клятве, главный герой сейчас способен рассекать саму грань между душами Двуликого и Мегуми. Осознавая это, Сукуна тут же увеличивает
увеличивает дистанцию, ибо если он продолжит получать подобные удары, он потеряет контроль над телом Фушигура, после чего Рёмин что-то выплевывает из себя и затем поглощает. Интересно узнать, что именно это было, ведь в его фразах ничего не было сказано об этом. Так что, как вы считаете, что именно поглотил Сукуна? Теперь же Двуликий остерегается разрезов Итадори, избегая прямого контакта, считая, что если он просто уклонится от них, тогда у его противников больше не останется столь эффективного оружия. В то же время Аой постал перед дилеммой своей проклятой техникой Буги-Вуги, ведь если его инструмент не будет распознан его рукой, тогда его техника перестанет работать. Но Тода желает, несмотря ни на что, совершить еще одно перемещение. Двуликий готовился к подмене и выжидал этот момент, но после шлепка он не узрел никаких изменений, считая, что его техника не сработала. Но тут Сукуна замечает в небе появление того самого ангела. В последний момент Тода заключил связующую клятву, расширив диапазон действия своей техники. И, видать, на этом он окончательно сломал свой инструмент, ведь его часть Гага промастировал парящий за пределами панели фрейма в манге. Однако с этим Аой сумел переместить сюда Курусу, появление которой был невероятно шокирован Двуликий, после чего нам демонстрируют разговор Юты и Ханы, где он просил ангела еще раз ударить по противнику лестницей Якова, чтобы снова попытаться разделить души Сукуны и Мегуми, ведь так они смогут воспользоваться сильной стороной его техники копирования. По словам Акоцу, сильная сторона его техники заключается в заблуждении других шаманов, поскольку они размышляют только о том, сколько и каких техник у него осталось. Особенно если противник знает об условии копирования, тогда можно легко подумать, что Юта не копирует техники, а крадет. Поэтому враги никак не смогут ожидать, что на поле боя появится обладатель оригинальной техники, коим и стала Курусу, появление которой Сукуна вообще никак не ожидал. После чего ангел с максимальным выбросом проклятой энергии атакует Двуликого лестницей Якова. Не, ну ребятки, эта глава просто нечто. Всего за одну главу столько всего произошло. Юта потерял контроль над телом Годжи из-за выгорания скопированной техники Киндзяку, связующие клятвы Итадори и Тода, неистовый шок Сукуны и великий обман Акоцу. Честно, я удивлюсь, если в следующей главе пробудется Мегуми, а ведь для этого как раз таки было сделано предостаточно. Король проклятий ослаб, его проклятая техника выгорела, плюс Итадори точечно нанес разрез по грани между душами Сукуны и Мегуми. К тому же не стоит забывать о том, что Гага уже и так нанес немало урона по душе противника, а вишенкой на торте стала техника ангела, лестница Якова с максимальным выбросом. Так что Фушигура и правда имеет все шансы пробудиться, но меня беспокоит то, что именно поглотил Двуликий, поскольку это также может сыграть свою роль и не в пользу шамана. Так что будем ожидать новую главу от Акутами Гага. И также не забывайте, что прочитать свою любимую мангу и не только вы сможете на remanga.org. А на этом ролик подходит к концу. Пишите в комментариях, что вам понравилось, а что не понравилось, и несколько комментариев попадут в следующий ролик. Если тебе понравился ролик, тогда лайк и подписка для меня будет лучшей благодарностью, а также не забываем про колокольчик, ведь в последнее время не всем приходят уведомления. Всем спасибо за ваш просмотр, мирного неба вам над головой и всем пока-пока.